Он не сказал, сиди, как собака на приезде. Это Василий говорит о своем начальнике неком Илье. По словам мужчины, он уже 4 месяца работает на него пастухом. За три месяца зарплату выплатили по 5000 рублей, а за четвертый нет. И вот когда Василий потребовал рассчитаться, Илья и посадил его на цепь. Все говорю, что платить будешь? Он говорит, я тебе не буду платить, я ему сказал, я уйду тогда. Все. Вот начал меня избивать цепь на киномашин, сарай притащили. Как рассказывает Василий, сбивали его двое. Начальник Илья – его 16-летний сын. На цепи он якобы просидел два дня без еды и воды. От безвыходности стал просить о помощи. Соседи услышали и вызвали полицию. Потерпевшего доставили в районное отдело, оказали первую помощь и накормили. Как выяснилось, 35-летний Василий вовсе не здешний. Родом он из Орловской области. На Ставрополье приехал после скитаний по Москве. Выпивали что? в Москве убивали. Пришли, не, не русский подошел, и говорит, Сказ, хотите поработать? Мы ну, я думал, где-то по месту. В автобус нас проводил, бутылку водки дал, после чего и потерялся. Вот, только здесь вот уже. Однако в версию Василия не верит даже его напарник, другой пастух Александр. По его словам, Вася был плохим работником, пил безбожно, так, что работать не мог. Да не сидел он два дня на цепи, кто вам это сказал? Вот я когда вчера в 4 часа уходил, он здесь пьяный лежал. Ну, Когда да. я в барашку угонял его вот, пасти. Сам же Александр пасет скот здесь последние пять лет и претензий к своему начальнику не имеет. Тот самый начальник, 46-летний Илья, от комментариев отказывается. А вот его сожительница уверяет, что цепь была вынужденной мерой. Пришлось угомонить таким образом, потому что здесь он кидался, потому что угрожал, нападал. В настоящее время подозреваемый задержан, возбуждено уголовное дело. За содеянное ему грозит от трех до пяти лет лишения свободы. В отношении так называемого работодателя возбуждено уголовное дело по статье «Незаконное лишение свободы». В настоящее время по уголовному делу проводятся следственные действия, направленные на получение необходимой доказательной базы. Мария Роготнева, Марина Москаленко, Антон Поляков, Владимир Киташенко, Рентова Ставрополь.